Всем привет! У нас сегодня такое видео будет необычное, потому что чего-то я сегодня решила, что нужно записать такой влог семейный. В общем, всем привет из военного Харькова. Заодно поболтаем. Хочу сейчас пожарить картошечку. Не знаю, как вы, а в нашей семье очень любят жареную картошку. И мы с вами сейчас займемся приготовлением этого, на мой взгляд, вкуснейшего блюда. Заодно болтаем. Все, что нам нужно будет. Так. Сейчас мы быстренько начистим картошечку. И хотела вам рассказать новость, которая у нас недавно прозвучала. Значит, наш мэр сообщил о том, что у нас уничтожены трамваи, уничтожено депо и уничтожены подстанции, которые их питают. И оказывается, у нас была запланирована реконструкция, есть у нас такой спуск Веснина, где на трамвае имели свою линию, в принципе, для оптимизации, как заявляется, от оптимизации, для оптимизации транспорта, значит, демонтируются трамвайные пути, и якобы это, в общем, способствует экологичности, оптимизируется и для удобства харьковчан. Большой вопрос с экологичностью, потому что у нас трамваи, по-моему, самый экологичный вид транспорта, троллейбусы, трамваи. И у нас уже в городе убиралось. На улице Пушкинская, например, у нас брали трамваи, и еще в некоторых частях города. То есть постепенно такое ощущение, что убирается транспорт доступный, скажем так, экологичный. Затем тоже сообщили, что после окончания войны потребуется для запуска метро 1,5-2 месяца. Тоже такие новости какие-то не очень. И по поводу Салтовской линии метрополитена, что ее вообще запустит, вообще непонятно когда, потому что у нас часть Салтовской линии проходит, есть участок, где проходит над землей, скорее всего, он поврежден. Затем тоже увидела в новостях, что коммунальные службы убирают устья рек. И увидела такую картину, вставлю вам фотографии. Рек-то практически нет. Какие-то ручейки остались. С чем это связано? Почему? Не вызывает ни у кого опасения и озабоченность, получается. Весна, половодье, дожди были. Весна достаточно. Дожди у нас были. Как-то что-то этот момент тоже несколько напрягает.
Потом Харьковский зоопарк, ну это как бы из таких приятных новостей. Если напомню, кто смотрел, что Харьковский зоопарк объявлял о том, что им нужна помощь финансовая, потому что не за что животных кормить. Есть животные, которые питаются определенными какими-то кормами, потому что в зоопарке экзотические животные, в общем, разнообразные. И была проблема с кормом. И вот Харьковский зоопарк благодарит всех, кто участвовал в финансировании, в помощи, что были закуплены корма, были закуплены медикаменты, и успокоительные, там, седативные какие-то, ну, в общем, много всего было закуплено, и все в порядке. Животные накормлены и с медикаментами. Вот. Так что такие у нас новости. По-прежнему у нас все продолжается, все по-старому. Мир пока еще у нас не наступил. Недавно наш район опять попал под обстрел. Вот. Но ничего, мы живем своей жизнью. С мужем шутим, что у нас такой, можно сказать, экстремальный отпуск. Так что сейчас мы находимся в незапланированном экстремальном отпуске. Так, наливаем маслица растительное. Очень люблю жареную картошку. И в семье родителей, в нашей семье, в которой я выросла, у нас папа приучил к этому блюду. Вот. И у меня папа каждое утро кушает жареную картошку. Если кто-то скажет, что это не полезно, то вы глубоко заблуждаетесь. Все с этим в порядке. Никто еще не потолстел, никто еще не... Поэтому кушайте на здоровье. Кто что любит, то и нужно кушать. Что приносит нам удовольствие. Так, мне решить вытяжку нужно будет. Сейчас будет шумно. Вот. Так что такие дела. Такой формат у нас, все окошки заклеены, все окошки там постарались, чем было. И хотя бы прикрыть. Вот у нас тут картон. В общем, красота неописуемая. Так, сейчас почистим лучок. Нам нужно будет лучок и чесночок. Такое у меня, что я снимаю свою жизнь. Обалдеть, докатились до чего, товарищи, друзья? До чего мы докатились? Возможно, на 9 мая нам дадут комендантский час. Вот. Пока еще этот вопрос не решен окончательно. Вот. Так и живем. Наверное, частично можно сравнить с домашним арестом. И Куся у нас наелась травы сегодня. И бедненько не любит травку кушать, любит вот такую длинненькую. Но пока она молоденькая, сладенькая и не жесткая, все хорошо. А сейчас она уже переросла. Она им так и так хочется ее кушать. В общем, застряла или в горле, или раздражает слизистую горло.
чим ходит целый день, кашляет. Такие дела у нас с Никусой. Порезала я салат. Картошечка. Жареная с лучком. Сейчас еще чесночок порежем. Режем чесночок мелко. Для аромата очень люблю. Обязательно нужно положить. Чуть чего. Что-то захотелось. Ну, как бы не очень часто кушаем жареную картошку, конечно. Мы не действуем по папиной традиции. Не кушаем ее каждое утро. Но иногда очень хочется. Так, где-то, может быть, раз-два раза в неделю. Стоят у нас запасы с водой, отстаиваются. Выпаем. Обязательно мы сейчас возьмем, поджарим еще 2 яйца. Мы сейчас живем вдвоем с мужем. Дочка бабушки с дедушкой решила, что там ей будет лучше, поэтому мы вдвоем остались. Сейчас возьмем 2 яйца. Мешаю. Меньше сделаем раз. Пахнет бесподобно. Можно даже зеленью, наверное, притрусить. Вообще у нас райская жизнь. Мы спим, кушаем. Можем даже с собачкой погулять. Поэтому классно все. Некоторые наши знакомые уже начали возвращаться домой. Поэтому так приятно, когда люди возвращаются, и ты понимаешь, что харьковчане уже начинают возвращаться домой. И это очень приятно. Вот, посидели 2 месяца, покуковали на чужбинушке, и теперь возвращаются домой. Потому что ситуация в целом не изменилась. Сидеть в
во-первых, и финансово накладно, во-вторых, морально тяжело, плюс люди, которые тоже принимают, им тоже это не очень удобно, и одно дело потерпеть месяц-два, другое дело это неизвестно сколько продлится, поэтому так и получается, что люди начинают возвращаться домой, что не может не радовать нас. Скажи, как ты наелась травы? Стыдно, да? Мы тебя предупреждали, не кушай траву, она уже жесткая. А ты кушаешь без разрешения, да? А теперь что делаешь? Кашляешь? Теперь ребенок мучается, страдает, да? Стыдно. Стыдно, не поможешь детенышу. Все, вот пока само не пройдет, ничего нельзя сделать. Ну вот так мы кашляем. Йо, пупсичка. Бедя. Ах, бедя. Кстати, видела, как интересно готовят яичницу. Значит, вот так вырезают хлебушек и, получается, отбивают. Оп. Яйцо. И получается красиво. Правда? Мне понравилась такая идея. Посмотрим. Что, друзья мои, всем приятного аппетита, кто кушает. А мы с вами прощаемся. До новых встреч в новых видео. Пока-пока.